те дни всем заправлял Фрэнк. Планами, заказами, деньгами. Он мог позвонить хоть посреди ночи. Томми, Фрэнк просит тебя дождаться его в гараже. Похоже, тебя ждет работа. Спасибо, Луиджи. Сара там готовит, она принесет тебе поесть. В такой дождь? Ха, умница, девочка. До завтра, Луиджи. А я помню, когда босс еще был при препоне, послали нас шлепнуть одного типа. Какого-то... Прости, что долго, Том. Мы с Доном перепроверяли цифры за тот месяц. Ничего. Что за работа? Тебе нужно немножко помочь Сэму и Полли с сегодняшней поставкой. Выпивка? Прямо из Канады. Что нужно делать? Сэм ждет наших друзей с севера на ферме рядом с городом. Полли присмотрит за доставкой товара на наш склад. Но ты должен поехать с ним. Будь настороже. Проследи, чтобы не было проблем. Хорошо. Возьми тачку у Ральфи и найди Полли на складе. Он прихватил стволы на всякий случай. Да, Фрэнк, сделаю. Славно. Прошу тебя, доставь канадский товар в сохранности. Понимаешь, он уже присмотрел для себя один ящик. Если хочешь эту тачку, бери ее, Томми. Спасибо, Ральф. Attributed to the downpour, with fender benders occurring in Oakwood and Chinatown. A more serious accident has occurred near the White Harbor Hotel, which is causing traffic to back up on the East Marshall Bridge all the way into downtown. The police department is attending incidents as they can, but they've now issued advice that people should not venture out on the roads unless their journey is strictly necessary. The roads are treacherous, ladies and gentlemen, so however a good driver you may be, it's just not worth the risk to you or anyone else. It would seem the best thing to do on a night like this is to stay at home with your loved ones and keep warm and dry. I know where I'd rather be on a night like this. In addition to the problems we've been hearing of on the roads, air traffic in and out of the city has been suspended by order of the Aviation Authority. Scheduled flights departing Lost Heaven International have been grounded, and those scheduled to arrive into that airport have been canceled or diverted elsewhere. Now, as bad as that may sound, the latest report from the weather service that I've just been handed states that although the rain is heavy at this moment, and that all warnings should be heeded, the storm isn't expected to last all that long. Certainly, it doesn't seem like it will be anything like the big one of 1927. High winds are pushing the storm over us at quite a rate. We will, of course, keep you informed with news on the hour. But before I return you to our musical programming, let me reiterate that the Lost Heaven Police Department strongly advises against motor travel at this time. And on a personal note, I advise staying with your family, friends, or loved ones, and waiting out this dreadful storm in the warmth of the home. That's all for now. Some music will be along shortly, and I'll be back to check in with you later. Thank you for listening. A job well done depends on tools and materials that aren't going to let you down. At Edmunds, all items are guaranteed to be
of the highest quality and best priced locally. For fixtures, paints, lumber, and more, visit Edmunds Tools, home of the Edmunds Price Guarantee. Lost Heaven Radio is with you from when you rise to when you lay your head down at night. We're your public service broadcaster, and we thank you for listening. Давай, Том! Эй, эй! Осторожнее! Я же только вызов. Прости. Знаешь это место? Еще бы. Мы уже забирали поставки с этой фермы. Не пас. Там нет ничего, кроме вонючего коровьего дерьма. Срубим бабло и даже не вспотеем. Парни загрузят тачки, и мы сразу обратно. Да, тянуть не стоит. У меня еще есть планы. Ага, Сара, встречаешься? Дочурка Луиджи, твоя ночная смена. Ну ты и тип, Том. Защитил однажды невинность девушки и сам же ее отобрал. Заткнись, Поли. А, ладно. Я просто шучу. Классная девчонка. Женишься на ней, она быстро тебе мозги вправит. А я вернусь в берлогу. Интересно, что бы она могла поведать о своем старике. Брат Луиджи был тем еще убийцей. Я и не знал. Она начала работать в баре практически с пеленок. Наверняка слышала кое-что. Может, знает о наших делах больше нас. Она знает достаточно, чтобы не задавать вопросов. Здорово. Тебе не придется и врать. Заодно это можно на ней жениться. Вот черт. Сэп должен ждать здесь, но его нет. Что-то здесь не так. Да ладно, не ссы в трусы, то. Может, он от ливня укрылся? Или дегустирует? Разбудим его. Я его не вижу. Ладно. Пошли искать. Если я испорчу свой новый костюм, а этот осел просто нажрался, я убью его, клянусь. Держи. На случай, если Фрэнк прав. Я раздам пушки остальным. Решим, что к чему. Иди вперед и глянь, что там. Мы тебя догоним. Кто-то здесь прятался сегодня. Парень, что смотрит за этим местом, совсем хозяйство запустил. Какое-то все бесхозное. За сволочь собак убивает. Что-то здесь не так.
Где ты прячешься, мать твою? Эй, приятель! Войдешь. Брось оружие! Ты первый! У нас нет времени! Прости, парень. Видимо, придется по-плохому. Ну ладно. Скорее сюда! Я его прижал! Отхожу в укрытие! Эй, сюда! Это я, Том. Поли, ты почему так долго? Искал Сэмми. Нашел его? Пока нет. Только этого. Один из канадцев. Готов поспорить, остальные тоже мордой в грязи лежат. Вот черт. Это копы. Откуда я знал? Я не видел значок. А они ничего не сказали. Похоже, платит Морелло. Вот гнида. Он и этот бизнес отжать хочет. Забудь об этом, Том. Надо найти Сэма и валить отсюда. Это серьезные ребята. Должно быть, из пограничного контроля. Их не пальцем делали. Каждый убит выстрелом в затылок. Ух ты, прямо казнь.
несчастные. Отхожу в укрытие. Вижу! Они меня признают! Дам ему прикурить! Они меня признают! Вижу их! Ох, так тебе, сдохни, мразь! Тебе это нравится? Пограничный контроль на поводке у Морелла. Что-то есть. Не надо. Пожалуйста. Нет. Мама. Зарядка. Давайте, парни, жмите! Засранец попал у меня! Еще один громила на подходе! Не дай коктейль! Ловим сюда! Прикури! Найди, выпустите! Сейчас взорвется!
Слава богу. Давай к нему. Останьте здесь, прикройте нас. Стреляйте во всех, кто появится на горизонте. Кроме нас. Что они с тобой сделали? Подстрелили. Боже, сколько же крови. Идти можешь? Нет. Нет, не думаю. Ладно. Ладно, ладно, ты только держись. Сейчас подгоню тачку и поедем к доктору. Эй, эй, ты справишься, Сэм. Томми, останься с ним. Я мигом. Я мигом, скоро вернусь. Ладно. Суки! Эй, все будет хорошо, Сэм. Бывало и хуже. Да. Да, бывало. Откуда эти ребята повылезали? Сосновый гроб. Замочи их! Бом! Хреново было бы здесь сдохнуть. Тони и Донни тоже? Да. Вот же сраная бойня. Как Сэм? Пока вроде держится. Я за ним. Смотри оба.
Все, парень, едем домой. Мне нужен доктор, Полли. Да, я вижу, Сэмми, давай держись. Тихо, тихо, все тихо. Сколько тебе золотая? Ничего. Хорошо. Полли, у нас еще гости. Скорей, едем. Я рядом, Сэм. Поищи Томпсон. Еще там должны быть патроны. Как будут прямо за нами, вали их нахер. Не дай им обогнать нас. Хера себе! Откуда у них такой грузовик? Полиция, помучите! Думаешь, мы оторвались? А ты? Черт! Чао, мудачио! Один есть! Молодец, Томми! Вон они! Полли! Они... Полли, быстрее! Я уже выжил педаль на максимум! Ну что, скинули? Две тачки легавых! Мы в жопе, Том! Так, один готов! Вот черт! Нет, они еще и сбоку заходят! Да ну нахер! Крепко вцепились! Очень близко, Том! Том,
пробей в защиту лобового! У меня идея! Лобовое! Вынеси им лобовое стекло! Том, вытащи Сэма, я схожу, разбужу доктора. Сэм, мы на месте. Док тебе поможет. Я у тебя трижды в долгу. Ты здесь делаешь так поздно? Здрасте, док. Простите, что поздно, но с нами раненый. У нас несчастный случай. Ладно, заносите его. Хорошо, спасибо. Так. Я побуду с Сэмом. Отгони грузовик обратно и иди спать. Я останусь. У доктора и так забот полно. Не хватало ему еще толпы здесь. Иди, Том. Все нормально будет. Ладно. Хорошо. Эй. Ты молодец, Том. Of our series looking back over the president's plans and results since his inauguration. While we are making this great common effort, there should be no discord and no dispute. This is no time to cavil or to question the standards set by this universal agreement. It is time for patience and understanding. And cooperation. The workers of this country have rights under this law, which cannot be taken from them, and nobody will be permitted to whittle them away. But, on the other hand, no aggression is now necessary to attain those rights. The whole country will be united to get them for you. The principle that applies to the employers applies to the workers as well. And I ask you workers to cooperate in the same spirit. When Andrew Jackson, old Victory, died, someone asked, will he go to heaven? The answer was, he will if he wants to. If I am asked whether the American people will pull themselves out of this depression, I answer, they will if they want to. The essence of the plan is a universal limitation of hours of work
per week for any individual by common consent. And a universal payment of wages above the minimum, also by common consent. My friends, I cannot guarantee the success of this nationwide plan, but the people of this country can guarantee its success. I have no faith in heroes, but I believe that we can greatly influence economic forces. I have no sympathy for the professional economists. I think that things have run their course and that human agencies can have no influence on economic ills. One reason is that I happen to know that professional economists have changed their definition of economic laws every 5 or 10 years, for a very long time. But I do have faith, and retain faith, in the strength of common purpose, and in the strength of unified action taken by the American people. The president there speaking earlier this year on the National Recovery Administration. What does the president have to say? What of the situation in Asia? Who blew it for the Lancers? Ты опоздал. Ужин остыл. Работа. Выходи за меня. Хорошо.